Chtěl bych se vám představit, já se jmenuji Filip Remunda, jsem režisér dokumentárních filmů a zároveň kurátor inspiračního fóra a spolu se mnou bude diskuzi moderovat Ivona Remundová, která je se mnou spolu kurátorem, to jest spolupracujeme na výběru našich hostů. A po včerejším odpoledni s Julianem Assangem, z kterého setkání jsem měl velkou radost, tak mám v tuto chvíli ještě možná větší radost po třech letech, kdy jsem byl v kontaktu ještě v době, kdy byly členky Pussy Riot v trestaneckých koloniích, tak jsem byl v kontaktu s jejich rodinami, potom s nimi a po třech letech, kdy měli spoustu práce a objížděli svět, tak se nám podařilo najít to okno a jsme tady dneska večer všichni spolu v Jihlavě. To jest, pojďme všichni společně přivítat Mášu Aliochinovou, členku skupinu Pussy Riot. Спасибо. Já bych chtěl na začátek Mášu přivítat v zemi, která nemá s její zemí příliš dobré zkušenosti, se zemí, která u nás pomohla instalovat totalitní režim a v době, kdy jsme ten totalitní režim začali trochu narušovat Pražským jarem před 60. letech, tak k nám ten režim poslal tanky. A když přijeli ty tanky, tak pro mnoho z nás už to byl úplný konec. Já jsem se ještě učil ve škole rusky a byl jsem jeden z mála mezi spolužáky, který ho ta ruština bavila, nevím proč, a spousta těch dětí okolo mě tu ruštinu nesnášelo, protože jsme to dělali, protože jsme se museli učit rusky, jazyk nepřátelé. To jest, všímám si, cítím a prožívám dost silný rusofobní pocity, které jsou zesílený geopolitickou situací a válkou na Ukrajině a tak dále. A máme tady představitelku odporu proti tomu, pro mě, řekl bych, totalitního ruského režimu kremelského, což mám velkou radost a jsem rád, že tady můžeme představit někoho, kdo sám jako Rus s tím režimem aktivně bojuje. Ale možná pro Mášu bude překvapivé, když jako první otázku jí položím to, na co možná často neodpovídá. A tedy, Mášo, co máš na Rusku ráda? Jestli by si nám rusofobům mohla pomoct trochu k vaší zemi najít pozitivnější vztah. Tak, работает. Сначала мне хотелось бы поблагодарить Филиппа за приглашение и за то, что я сижу здесь. Первое, что стоит сказать, не стоит приравнивать Россию к ее президенту. Мы совершенно не похожи, если вы можете заметить. И мне кажется, что у нас живет достаточно много людей, которые действительно сделали все возможное, чтобы та власть, которая сейчас находится в Кремле, там не находилась. Но, к сожалению, нас было меньше. Что мне нравится? Мне нравится жить своей жизнью в России. Мне нравится снимать видео, писать тексты, путешествовать по стране. В общем, делать те вещи, которые на самом деле делают мои коллеги, друзья. И я не думаю, что нужно проводить какую-то огромную пропасть между тем, что нравится мне и что нравится большинству, собственно, жителей моей страны. Дякую. Можно се потом еще к тій отазце може кдоколив вратит. Kdo by chtěl slyšet třeba nějaké doplnění, otázky budou hned za chvíli. Já bych v tuto chvíli chtěl Máše ukázat něco, co možná ještě neviděla.
A to se týká prezidenta. Protože Pussy Riot jsou známi tím, že často o prezidentu Ruské federace zpívají a mají písně, které mu třeba i věnují. A my máme taky prezidenta v Čechách. A prezident se nevím odkud dozvěděl o tom, že existují Pussy Riot. A mám trochu dojem, že si plete, to mě možná Máša opraví, skupinu Vojna, kterou jsme tady v Jihlavě hostili na prvním ročníku inspiračního fóra, a skupinu Pussy Riot. A teprve dneska jsem se dozvěděl, že z toho slavného rozhlasového rozhovoru s panem redaktorem Pokorným se stal internetový hit teenagerů číslo 1. A to jest, že část toho rozhovoru někdo zrepoval a to slavné prezidentovo váhání, jestli se pusy vyslovuje pusy nebo pasy, se stalo hitem toho songu a dokonce to prej měli studenti i jako vyzváněcí tón ve svých mobilních telefonech. Já bych si tady dovolil navrhnout, pojďme Máše, ukázku z té písničky, jejímž spoluautorem je náš prezident, pan Miloš Zeman. Pojďme si kousek pustit, jenom aby jsme navodili atmosféru. No, kunda. Pussy Riot. Podle mého názoru je to pornografická skupinka. No. Jedna její členka se účastnila veřejné soulože v pokročilém stadiu těhotenství. Kunda sem. Kunda tam. No. Kunda sem. No. Kunda tam. Pussy Riot. Nebudu se zastávat. No, kurev. Je víte, co je to pasy v angličtině? Kunda. Kunda. Tak děkujeme kunda. Do režie. Kunda. Děkujeme panu prezidentovi za nevšední kulturní zážitek. V tomto krásném odpolední. A... Moje další otázka nemůže být jiná, než spojená s tímto incidentem. Mášo, k vám se to dostalo, tahle ta zpráva o tom, jakým způsobem Miloš Zeman vás komentoval, vaše aktivity. Moje reakce z mého okolí jsou dost často takové, vlastně v reakci na našeho prezidenta, že ty Pussy Riot, to jsou ty holky, co souloží v tom kostele. Protože to celé potom nabralo tyto obrátky. Jak jste se to dozvěděla, jak jste pak reagovali na tady tento projev? No, znala, jak obyčejně uznají čas věci z internetu. I, no, co říct? Когда я первый раз послушала передачу в оригинале, я как-то очень сильно сочувствовала вашему президенту, потому что человек, которому везде мерещится пизда, это очень... Это грустно. Вот. Собственно, что? Наверное, стоит сказать о том, буквально пару слов о том, что происходило 21 февраля 2012 года в храме, что это за место. Это был канун президентских выборов. Президент Путин собирался на третий срок. И патриарх, российский патриарх Кирилл, заявил о том, что православные люди должны голосовать за Владимира Путина. С чем мы были не согласны и решили по этому поводу исполнить песню «Богородица Путина, прогони». Мы решили ее исполнить в храме Христа Спасителя, который, по большому счету, используется для исполнения музыкальных произведений. Туда приглашают разные российские группы в нижнюю его часть. Там существуют банкетные залы, которые можно арендовать под корпоратив. Там существует различная техника, типа генератора мыльных пузырей. И, в общем, это не совсем тот храм в классическом понимании, который
вы могли бы себе представить. Вот, итак, мы пришли туда. В течение 40 секунд мы исполнили первый куплет. Он звучит так. «Черная ряса, золотые погоны, все прихожане ползут на поклоны, призрак свободы на небесах, гей-прайд отправлен в Сибирь в кандалах». После чего охранники взяли нас под руки и очень интеллигентно довели до дверей. Никто не вызывал полицию, никто не делал как бы, никаких действий, как-то свидетельствующих, что мы сделали что-то не так. А через несколько дней возбудили уголовное дело, поскольку власть узнала о том, что вот в главном храме страны были произнесены слова против Путина. Что сказать? Мы там были одеты. И... мне кажется, что самая важная вещь про эту песню — это то, что наша власть и те представители власти, которые находятся с ней в солидарности, они на самом деле не выносят слов, критикующих их, и они больше всего боятся гласности. И в том случае, если ваши слова действительно задевают представителей этой власти, они как бы ни перед чем не будут останавливаться. Для них ничего не значит ни закон, ни право, ни те категории, которые, собственно, были разработаны после Второй мировой войны Европейским Союзом. И это не самый лучший пример. Pojďme si teďka pustit ten záznam z toho kostela, ať to vidíme na vlastní oči. Дай мне как протестующих готовы к конвой. Кто вас сидящего не оскорбит? Женщина может рожать и любить. Já jsem si všiml, že tato akce vzbudila v Rusku velký rozruch a mnoho i liberálně smýšlejících Rusů, to jest Rusů, kteří podporují různé protirežimní akce, tak se nedokázali s touhle akcí stotožnit. Známý ruský režisér Nikita Michalkov, který je takovou prodlouženou rukou Kremlu v poslední době, protože spolu snad otvírají ruský McDonaldy, tak tento kdysi liberálně smýšlející umělec je teďka navázán
na Kreml a hovoří o tom ideji, že Rusko musí spojovat pravoslaví a tak dále, tak v reakci na Pussy Riot v chrámu Krista Spasitele několikrát opakovaně prohlásil, že by dívky měly zkusit podobnou akci v jakékoliv mešitě a že on je potom s pravoslavnou církví rád v kostele v chrámu Krista Spasitele bude ochraňovat. Já bych se v souvislosti s tou nejednoznačnou reakcí ruské veřejnosti chtěl zeptat, proč umělci v Rusku, akční umělci v Rusku, často sahají po velmi extrémním způsobu uměleckého vyjádření. Loni jsme u nás měli Piotra Pavlenského, který si na Rudém náměstí přebil šourek k dlažbě, po který normálně jezdí tanky na vojenských přehlídkách. On to teda udělal v den policie, tak to mělo i takový skrytý význam. Ta akce se jmenovala Fixace. A musím říct, že jsem poprvé o té akci slyšel, tak jsem jí nerozuměl a dávám si to do kontextu, do souvislosti i s tím, co dělala skupina Vojna a Pussy Riot. To znamená otázka, proč je v Rusku potřebný nebo proč ruská situace provokuje tak velmi silné a kontroverzní umělecké reakce. Хотел бы начать с того, что когда Никита Михалков был либеральным, я еще не родилась. И я не думаю, что Россия вот занимает какое-то особенное место, и, в которое происходит, в которое действуют художники современного искусства. Они действуют везде. Вопрос в том, где их сажают в тюрьму, вот этим, возможно, да, Россия несколько отличается. Потому что на Павленского сейчас, после его последней акции, которая называется «Свобода», где он жёг покрышки на улице, на площади в Петербурге, было возбуждено уголовное дело по статье «Вандализм», которая как бы подразумевает примерно такие же санкции, как подразумевала наша статья. Да, действительно, уголовное преследование художников – это полнейшая авторитарная чушь, которая совершенно недопустима в нормальном государстве. И мне кажется, что такая дискуссия, которая возникла вообще по поводу того, можно ли петь протестные песни в храме или нельзя этого делать, она возникла только потому, что мы оказались за решеткой. И в том случае, если бы власть не совершила этот репрессивный жест, я не думаю, что у нас состоялся бы такой большой разговор про это. Так что, в общем, можно поблагодарить Владимира Путина за вклад в современное искусство и все такое. Как се стане, že se člověk, mladý člověk, jako ty, stane aktivistkou? Jestli se narodíš jako rebelka a už v 6 letech se hádáš s učitelkama ve školce, nebo jestli zajímal by mě ten vývoj? Já jsem poslouchala hodně rozhovorů s tebou, tak jsem si říkala, že ti musím položit otázku, kterou ti ještě nikdo nepoložil. Ну да, действительно, российские школы – это не подарок. И особенно, ну, в общем, это следствие того, что у нас практически век находилась у власти советская власть, практически вся гуманитарная сфера была вычищена, и гуманитарное образование, оно до сих пор несет в себе некие идеологические следы. Вот, и мне не очень нравилась, правда, в школе та или иная оценка произведения. Это, по-моему, совершенно неправильно. Вот. А что касается активизма, то он начался у меня где-то на первых курсах университета. Мы делали небольшое экологическое движение, которое потом выросло на всю Россию, останавливая вырубку леса, которая производилась для того, чтобы предыдущий министр обороны Сердюков, который, собственно, сейчас
был уволен с должности и за коррупцию мог построить свою резиденцию. Вот, в течение года мы, собственно, сдерживали это строительство, и так я познакомилась, наверное, вот с первыми своими друзьями, в том числе с ребятами из войны и так далее. Но, собственно, что меня поразило тогда, и чего как раз нет здесь, и чему я очень рада, это то, что у нас требуется ресурс десятков тысяч людей для того, чтобы один чиновник, даже не самый высокопоставленный, просто какой-то чиновник, сдвинул свой зад с места и изменил что-то. В той стране, которая позиционирует себя как демократическая страна, это невозможно. Общество может влиять на власть. И на самом деле я бы очень хотела сказать, что это нужно ценить и беречь, потому что вот этот шаг, который делается от такой власти общества к полной апатии и невозможности влиять на политические события, он очень маленький, этот шаг. И вот этот... движение к авторитаризму, оно на самом деле очень незаметное. И, в общем, Россия в данный момент вот является таким примером, на который вот можно смотреть и помнить о нем. Нас буквально несколько месяцев назад был осужден режиссер Олег Сенцов и его коллега. Он получил 20 лет за своей деятельности, за свою позицию относительно Крыма. Мне кажется, что в арт-среде, в частности здесь, это самая главная тема для разговора, творчества, для вдохновения, если угодно, потому что когда мы оказались в тюрьме, именно... поддержка извне, именно поддержка людей, которые остались снаружи, их письма, публикации, разговоры о нас как раз позволяли нам находиться в безопасности. И как бы, у нас не было совершено ни одного нападения за решеткой, ровно вот потому, что нас поддерживали. И хотелось бы спасибо сказать за это тоже. Вот. My bychom rádi, kdyby ta debata nebyla jenom jednosměrná od nás směrem k vám. To znamená, je někdo v tuhle chvíli, kdo by se chtěl na něco zeptat, třeba k tomu, co jsme slyšeli k panu prezidentovi nebo k tomu klipu z chrámu. Tamhle vidím, že je první ruka zvednutá. No, já bych vám chtěl poděkovat taky moc, protože ten váš protest nebyl důležitý jenom v rámci Ruska, ale byl důležitý v rámci tady té scény jakoby u nás, jo? Že vlastně do té doby, než nastal ten problém, nebo než nastal ten, jakoby ten útok na vás ze strany, že tak řekl, jako toho nácka, který sedí na Pražském hradě v současnosti, tak vlastně spousta lidí i třeba z levicové scény, anarchistické scény sympatizovala s Putinem. A vlastně ta vaše situace byl takový první moment, kdy tahle ta sympatizování jako lokálně v České republice prostě s ruským fašismem, putinismem, putinofašismem, že prostě se to začalo reflektovat a došlo k nějakému tříbení a vlastně tomu oddělení takové jakoby fašizující fronty v souvislosti s konfliktem na Ukrajině, jako tady lokálně prostě v České republice, jo, kdy vlastně anarchisté a fašisté prostě často vystupovali jakoby společně pod takovým pretextem antiamerikanismu nebo takového jako... Tak jsem se chtěl zeptat, jestli jakoby si uvědomujete třeba i tenhle ten dalekosáhlejší dopad té vaší i mimo hranice, třeba tady v tom českém kontextu, jestli si to uvědomujete třeba, že co to vlastně vyprovokovalo, vlastně to, že si vás všimnul ten náš Alko Nácek.
А в чем вопрос? Ну, спасибо в любом случае. Скажи по-чешски. Otázka je, jestli si to uvědomujete, nebo v jakém momentu jste si třeba jakoby na tohle narazila. A ještě vlastně samozřejmě tam vstupuje do hry takový ten jako anti-amerikanismus, který je jakoby cool pro někoho, ale a který se jakoby překlápí jakoby v těch třeba v České republice nebo i v některých jiných jako postsocialistických zemích takový jako proputinismus. A jak se vlastně s tímhle tím vypořádáváte, jo? Že vlastně se dostáváte do takové jakoby paradoxní pozice, kdy vlastně narušujete vlastně tohle. Jo, teďka, když odhlednu od toho kontextu, kdy jste jako na západě a tam je to prostě jiné, jo, než ta pozice vás tady, jo, protože tady sehráváte tuhle tu důležitou roli asi. Jste nás trochu zamotal. Velice jednoduše, jestli vás můžu trošku zkrátit. Spousta anarchistů, aktivistů má velký problém se Spojenými státy. S jejich politikou, s jejich prostě politikou. A vy se dostáváte často do situace, že tady v tom černobílém světě zlá Amerika, dobrý Putin, jste vlastně hození na tu stranu té dobré Ameriky. Může to tak být? Musí. Но опять же, тоже не надо, мне кажется, как-то Америку воспринимать как какой-то монолит. Мы довольно много времени провели с ребятами из движения Occupy Wall Street, которые, как известно, выступают и делают вещи против корпораций, и которые, собственно, это начали. Наша вот одна из последних работ была сделана, и мы были вдохновлены теми протестами, которые увидели в Нью-Йорке. Мне кажется, что мы попали каким-то чудом в такую странную ситуацию, когда нам буквально за небольшой отрезок времени, вот в этот год, удалось посмотреть очень многие страны, и Европы, и несколько штатов в Америке, и встречаться там с политиками. Поэтому говорить о том, что мы не находимся в парадоксальной ситуации, ну да, мы в ней находимся, но мне гораздо интереснее говорить о тех действиях, которые происходят в разных странах. То есть, вот, например, я говорила уже, что мне очень понравилась акция, которая была сделана в сентябре здесь. Стоговин, по-моему, называется группа? Стоковин. По смене флага, мне кажется, это просто очень здорово. Именно с технической точки зрения это просто блестяще. Плюс замечательное видео. И нет, что вы смеетесь? Думаете, легко сделать видео хорошего качества? Это очень сложно. Нужно очень долго репетировать. И, например, что можно сказать, например, про акцию в храме? То есть вы понимаете, что к любой акции нужно готовиться так, что тебя сразу после нее могут схватить полицейские. Ну, так может произойти. И в этом случае как бы нужно прятать флеш-карту с камеры. Вот, и ну, спрятать ее, разумеется, как бы можно. Не так много мест, где это можно сделать. Вот. И, соответственно, мне кажется, любой активист, зная об этом, вот. Они си ту флешку нехали на лешении и пришли си про ней за два дня. Они то промыслили до софистикования.
Да, ну вот я хотела бы высказать, пользуясь случаем, вот слово уважения. И если можно будет с ними встретиться, было бы здорово. Tak já na vás navážu, protože říkáte, že se pojďme bavit o tom, co je zajímavé a co je tvořivé. Vy jste strávili spoustu dlouhých měsíců ve vězení, o tom bychom se rádi ještě víc bavili, ale poté, co jste z toho vězení vyšli ven, tak asi celý svět čekal na to, co bude dál. A vy jste nezaháleli a vydali jste se znovu zpívat na ulici a z toho bychom si teďka pustili ukázku. Jenom krátce, pan prezident Putin a jeho vláda uspořádali v subtropickém regionu zimní olympijské hry. Už jenom z tohoto paradoxu mnoho lidí vystupovalo proti té olympiádě, protože se stavěly skokanské mísky na místě, můstky na místě, kde možná nebudou mít takové využití, nebo různé zimní haly, které teďka možná některý zajou prázdnotou. A vy jste krátce po vašem propuštění ty hry olympijské, svátek míru v různých částech světa se kdysi zastavovaly boje, tak vy jste tam gerilově vtrhli, myslím, že jste ten vstup měli zakázán, ale podařilo se vám proniknout a uspořádali jste tam natáčení vašeho klipu, který když jsem viděl, tak jsem měl velkou radost a pamatuju si, že jsem vám psal zprávu, to je neuvěřitelný. Na konci totiž se objevují kozáci s těmi carskými nagajkami, kteřími se kdysi byli nevolníci, když málo pracovali a teďka jako policejní sbor ruské kozáctvo ty nagajky dál nosí a bije s nima lidi a já chápu, že to bolelo, ale chtěl bych vám pogratulovat, že se vám povedlo ty kozáky zapojit do tak neuvěřitelně vtipné, ale i velmi hluboce významné a symbolické pro Rusko choreografie. Je to až na konci, pojďme se na to podívat.
Bolelo to i přes tu radost, že vám tam přišli zahrát do toho klipu takovou významnou scénu? Это что, самый интересный вопрос, что ли? Ну, было холодно для начала в январе в море, очень. Вот. Во-вторых, ну, здесь не видно, конечно, на видео этого, потому что это клип, но с нами происходило перед тем, как появились вот эти казаки с плетками, просто масса увлекательных историй. Нас трижды арестовывали, у нас отобрали машину. Мы провели часов 12 в отделении пограничного ФСБ. Нас обвинили в краже бриллиантового колье и запихнули в полицейскую машину. И вот только потом, после всего этого, были казаки с нагайками, и да, было больно. Když je takhle natočeno, že vás někdo brutálně zbil, má to nějakou dohru? Byl někdo z toho obviněn, že někoho zmlátil? Ребята, которые снимали эту акцию, это часть нашей команды. И на самом деле это самые отважные люди на свете. Потому что если мы должны делать все возможное, чтобы только акция не заканчивалась, то эти люди должны снимать ее при любых обстоятельствах, что бы ни происходило. И они, как вы видели на видео, были, собственно, избиты этими плетками, наверное, больше нас, потому что среди них есть мальчики, вот, а бытует такое сексистское мнение, что если начинать бить, то начинают бить сначала мальчиков, а потом девочек. Вот, ну что, собственно, эти казаки и начали делать. Но, несмотря на это, вот мы за ночь смонтировали это видео, и мы хотели его показать в одной гостинице. Мы позвонили вот журналистам, которые были на тот момент в Сочи. Их было достаточно много, потому что была Олимпиада. И гостиница, в которой мы хотели, в холле которой мы договорились показывать это видео, она просто позвонила нам с утра и сказала, что у них сломался водопровод или что-то подобное, ну, что обычно говорят. Либо про пожарную безопасность, либо про водопровод. Одно из двух. Что-то ломается, и поэтому нельзя прийти. Поэтому мы презентовали этот клип на улице. И там был... Там был смешной случай, когда туда пришли представители всяких молодежных прокремлевских движений с курицами, ну, с такими замороженными, и кричали, ну, поскольку не очень хорошо знают английский, не очень поняли, что им надо кричать, они кричали «We like sex with chicken». И такой опешивший корреспондент CNN подошел к одному из них и спросил, почему, собственно, молодой человек на презентации песни кричит, что он любит заниматься сексом с курицей. На что тот сказал, как бы я этого не говорил. Только что сказал по-английски это. Ну, и в тот момент... И в тот момент, как бы, вот, примерно в тот момент начала вот играть первый раз наша песня на улице. А та otázka ještě... Jednou, jestli ty kozáci mají nějaký problém s tím u soudu, že vás zbyli. Protože mlátit holky se nesmí. Нет никакого судебного дела против них, не было возбуждено уголовное дело. А вот тот казак, который спустя, по-моему, пару недель назвал в интернете имена тех, кто нас бил, его с позором выгнали из этого казачьего общества. И... Но это очень показательная вещь. Pojďte se ptát, ať vám dáme taky slovo. Prosím, prostřed, tam slečna.
One, two, three. I'm going to speak Russian. Good afternoon. Маша, здравствуй. Отличная прическа. Спасибо. Да. Такой вопрос. До вашего выступления в Храме Христа Спасителя и до ваших акций в рамках Pussy Riot проекта в метро, по-моему, вы играли, если я не ошибаюсь, еще была акция Pussy Riot около тюрьмы или что-то в этом духе. Еще была, если я не ошибаюсь, акция, которую мне показали мои родители в первый раз. Это на Красной площади, там, где как раз место, где отрубали головы, если я не ошибаюсь, 1000 лет назад. Такой вопрос. Каковы были ваши будни как музыкального коллектива? Как много вы давали концертов в Москве? Какова была ваша целевая аудитория? И записывали ли вы какие-нибудь альбомы? Ну, то есть, вот мне больше интересно, я как меломан хотелось бы узнать про музыкальную составляющую группы, до, кроме вот мною упомянутых выше акций. Спасибо. Да, спасибо. Вот есть такая проблема, что мы как бы не музыкальная группа. Я не умею петь. Ale tak to na tom si přece pankáči vždycky zakládali, že neumějí hrát a zpívat. Je to tak. No, da. Smysl to, že my dělali akce i každá robota, kterou my dělali i dělám, je to politické vyskazování v té nebo jiné formě. I вы, кроме антигламурного тура, перечислили все. Что стоит сказать? Наверное, стоит немножко сказать про лобное место. Вот. То есть это не только то место на Красной площади, где действительно казнили. Это еще очень важное, как бы особенно сейчас для нас место, потому что в годы советской власти туда вышли диссиденты, и, собственно, всех их с протестом как раз против ввода советских войск в Чехословакию. И все они были посажены за это в тюрьму. А Наталья Грибаневская была отправлена в психиатрическую больницу. Вот, то есть это... Наше выступление с песней «Путин застал на этом месте» — это также и жест некого цитирования и солидарности с теми диссидентами, которые существовали, жили в Советском Союзе. Dneska jsem na snídani potkal ruského režiséra Viktora Kosakovského, kterého jsem se ptal, kdyby měl čas přijít na diskuzi, na co by se Máši zeptal, a on tak se pětiminutově zamyslel, mluvil o jisté kontroverzi, kterou ve vašich akcích sám vnímá, pak se obrátil k osudu a řekl, že ten osud, do kterého jste se dostali, nebo kterému jste pomohli, tak znamená velký zlom a že od té doby on sám od vás očekává, že přijdete s něčím výrazným. A já mám pocit, že vy jste něco velmi výrazného začali dělat. To jest bezprostředně po vašem propuštění jste se s Nadějou Tolokníkovou sešli a přemýšleli jste, co bude váš další krok. A pokud se nemýlím, tak jste založili zónu práva, nebo se někdy v Čechách říká právní zónu, což je neziskovka, která by měla pomáhat dodržování práv vězňů. Je to NKO. This is not NGO because we are not registered yet. No, protože kdybyste se možná registrovali, tak byste museli před vaše jméno dát název nebo takový výraz podle současných ruských zákonů, že jste zahraniční agent zóna práva. My попытались зарегистрироваться, мы подали все бумаги, но нам отказали, и у нас есть судебное решение, где написано, что собственно, вот и
представители власти и суд не понимают значение словосочетания «зона права». То есть им непонятно. Мы, естественно, это оспариваем в Европейском суде до сих пор, но вот это причина, по которой мы не зарегистрированы. Но мы как правозащитный проект работаем уже вот год, да. И, ну да, после тюрьмы нам захотелось создать что-то, что позволило бы передать вот эту совершенно невероятную помощь, которую оказывали нам дальше, и помогать тем, кто еще остался в тюрьме, потому что если ты видишь это все своими глазами, ты просто не имеешь больше никакого права как бы жить так, как жил раньше. Ты должен создать что-то, что позволит сохранять вот эту защиту прав, по крайней мере, для тех людей, вот, которые в этом нуждаются и которые обращаются непосредственно к тебе, к нам обращаются. Já jsem v jednom rozhovoru slyšela, když se vás někdo ptal na to, co se změnilo od té doby, co jste byli propuštěni, tak vy jste říkala, že v tom vězení, ve kterém jste byla, tak už teče teplá voda ve všech blocích. Je to tak? Da. Ještě tam zkrátili robočí den a odremontovali se baráky. Это происходит в том случае, если ты очень сильно на них жалуешься и разговариваешь про них, они это не любят очень сильно и начинают сразу все приводить в соответствие с законом. No, теплая вода, видите, слышал сам и в Чехах критику тех активит на охрану вязню. Přece proč bychom měli pomáhat vězňům? Teď přece vězení není žádný hotel. Proč by tam měla teda téct teplá voda? Znějí mnohý hlasy v Čechách kritický k vaší aktivitě nový. I v Rusku se s tím setkáváte? S tou kritikou toho, že se snažíte z vězení udělat hotel? Мне кажется, очень важно отношение к человеку. И если ты действительно обращаешься как бы со стороны, если государство обращается с кем бы то ни было человеком, находящимся в тюрьме или находящимся не в тюрьме, просто как с безвольным скотом, то как бы ничем хорошим для тебя это не закончится. Как поддерживает себя, так в одно время, так в следующее время, собственно, так настроенные люди пойдут и против тебя. И мне кажется, что это такая вещь, которая была очень сильно каким-то образом внедрена и распространена советской властью. То, что человек не является личностью, и то, что в нем не нужно развивать личностное начало, и что он является таким вот винтиком, механизмом, который должен работать. В российских колониях он должен работать просто беспрерывно на пошив ментовских штанов. Но это неправильный подход. Он как бы не сделает с человеком ничего хорошего. Он... Заключенные не бывают заключенными навсегда. Они находятся в тюрьме какое-то количество лет, после этого освобождаются и, собственно, вот существуют, живут вместе с нами. Я вот одна из них. Я могу точно сказать, что если с человеком обращаются как с котом в течение нескольких лет, он не выйдет с добрыми созидательными намерениями, собственно, наружу. Вот, собственно, и вся причина, по которой не нужно так обращаться и говорить о заключенных. No, vy jste nám udělali velkou radost, protože jsem se dozvěděl, že jste pro náš festival sestřihali film. A ten film se jmenuje v angličtině Prison is all around us, neboli vězení nás obklopuje, nebo je okolo nás všude. A ten film má 10 minut
A vznikl tak, že vy jste se rozhodli dát hlas někomu, kdo ten hlas na veřejnosti nemá. To znamená, rozhodli jste se udělat sérii rozhovorů s vězni a rozdělit nebo přinést nám svědectví o tom, co v těch trestaneckých koloniích v Rusku zažili. A zrovna s prvním vězněm, s kterým jste natáčeli, tak jste v něm našli postavu nějakého delšího tvaru, až řekl bych, je to krátký takový filmový rozhovor, portrét na ploše 10 minut, že jste se tedy rozhodli z těch 2 minut z toho udělat film pro Jihlavu. My jsme filmový festival, tak já bych teďka dovolil si požádat do režie, jestli byste nám ten 10minutový film rozhovor s vězněm, který prožil 10 let v poruských věznicích, mohli pustit. A potom bych rád pozval na pódium vaše kolegy se Zóny práva a z organizace Otevřené Rusko, kteří jsou spoluautory toho filmu a kteří možná doplní to svědectví o vězeňském systému a právním systému v Ruské federaci. Prosíme film. Děkuji. Слушай, Маша, секундочку. Я лишнее слово базарить не буду. Угу. Как есть. Столько мыслей, не знаю, с чего начать даже. Так, вы долго сидели? Сколько? Сколько пальцев? У меня 10. 10 лет? Вау! Я не буду спрашивать, за что это не важно? Это не важно, это я уже отдал прокурору. Ваше здоровье. И за 90 минут. Фу, шатает, голова кружится. Я говорю, что вам нужно съесть борщ. Сейчас. Это сядьте, пожалуйста, очень важно. О! Тася! А, и между прочим, ребят... Нет, расскажите мне, типа, как там, к человеку относится? Вот я сейчас расскажу. Маша рассказывает. Типа, ну я Маш, слушаю. Я был год в розыске, а потом, ну, попался, взяли, да? И на матросскую тишину подняли. Ну, а я-то в Москве жил, все там. Культурные заведения всегда туда-сюда. Обошел все почти рестораны в Москве. И старый Арбат, и новый Арбат. А тут дверь открывается. Где-то самые 3 такие комнаты, вот, да? Угу. На матросской тишине. Я сейчас объясню, как к людям относятся. Я зашел, ну я в плаще тоже, в кепке зашел, так. А меня-то взяли, у меня ни зубной щетки, ну, понятно. Ни полотенца. Смотрящий говорит, подойди, поговорим. Вот так же, по-людски все. Поговорим. Ну, я говорю, я тот так. Он говорит, сейчас чифер заварим. Ребятам говорит, заварите ему чифер. Ну, мы вместе чифернули за дубком. Выдали, да, пацаны, полотенце дали, все. Зубную щетку, чаю. Курить тоже, пожалуйста, по-людски. Вот это людское. Потому что... Ну, это же заключенный. А? Ну, это же свои. А мы про охрану спрашиваем. Про охрану. Сейчас, подожди. Ну и вот. А представляешь, Маш, в
то время, это самое, в хате вот три такие комнаты, 120 человек. Там присесть на корточки негде. Спали бок в бок, там повернуться нельзя. На полу спали? Нет. Я нет. По очереди? По очереди, но я на полу не спал. А кто-то спал? Спал под шконками. А потому что? Ну, потому что воруют деньги, понятно. И на зоне тоже за это дело ломали руки. Да, руки вот так ложишь и... За воровство? Да. А почему нашим чиновникам так не ломают руки за воровство? Маш. Ну? Слушай-ка, детка. Помнишь, по телефону мы разговаривали первый раз? Ты же еще маленькая. Это правда. Ты же еще маленькая. А я тебе скажу, наступит время, и им поломают. Я тебе скажу больше. Царя-батюшку убили, расстреляли, да, в батюшском доме, в Екатеринбурге. И детишек убили, и царевича всех убили. Они думали, они революцию сделали, думают, так, мы пришли и на веки веков. Они так думают, человек просто, у него такая сущность, что вроде я вот сейчас сижу, да, это как будто у меня будет продолжаться век веков. Но это кончится. Это кончится. Расскажите еще про колонию. Да, утром в 6 подъем, все так, все прочее. В баню в неделю раз. А потом, это 2000 год был, да? Просто людей гонят туда и гонят. На зону все переполнено вот так. Кормили кислой капустой каждый день. Утром, в обед пшенка там. Люди еле ходили. Это концлагерь был. И люди там умирали. Маш, я когда первый раз там увидел горох, и перловку через 4 года и яблоко. Ну, ребята привезли там братва машину и всем по яблоку раздали. Вот это вот, а вы говорите, нету там. Есть там. Я когда... Яблоко там до сих пор было. Я когда сам... Сначала была в месяц раз посылка, да? Я когда туда заехал, чтобы отписать своим, я 7 месяцев конверт не мог найти. Это вот луна. А где вы сидели, в каком регионе? Заполярье. Да ладно. А это шпинат мой, да? Опа. Вот так вот. Дорогие мои. Благодетели. Ну ладно, благодетели, вообще, ребята, камон. Где вы благодетели? Вы здесь очень все добрые люди. Вот это... Да вы ешьте Божье благородие. Это вот лучшее... Ёп, красота, до какого состояния я дошел, что встать не могу. Вперед.
надо есть иногда. Маш, ты представляешь? Я буду говорить только после того, как начнешь есть борщ. Да, да. Правда, честно. Я ем шпинат. Хотя я совершенно не хочу этого делать, но я ем его. А, у меня очень много тем. У меня же, я тебе рассказываю, у меня я пришел туда, у меня ни курить, ни заварить нечего. И там даже с фильтром раньше не курили, а потом прошло время, год, два, три, четыре, у меня начало приходить посылки. Греют и греют. И я хожу по отряду и пацанам банский консерв. Я же вижу, кто бедолага там, да? Я это тебе, это тебе, это тебе, это тебе. И вот такое. Это, надо там это самое. Там людского больше, чем здесь. Права? Права? Вот такие. Помыться есть где в неделю раз. Тебе дадут баланду. И есть место, где спать. Вот и права все. Да не нужно нам прав. Мы в России так выживем. Это я вам посоветую почитать Достоевского «Записки из мертвого дома». Он прошел через каторгу и потом только стал вот эти все свои вещи писать. И мне не страшно, что завтра со мной произойдет. Вся Россия – тюрьма. Правильно? И весь земной шар тюрьма. Так. А почему? А потому... Если начать с России. Если начать с России. Маш, я тебе скажу так. Вот вы все образованные культурные люди, да? Скажите, что такое означает слово «свобода»? Já bych chtěl pozvat spoluautory tohoto filmu na pódium. Tak, Mášo, mohla byste představit svoje spoluautory toho filmu a svoje spolupracovníky z právní zóny a jsou i z otevřeného Ruska, tuším. Polina z Otevřené Rusie, vole, ona sedí. Tak, naverně, začít z toho, jak my dělali ten film. Ребята, которые его снимали, их зовут Таисия Круговых и Василий Богатов. Это те же самые ребята, которые снимали, собственно, все видео «Pussy Riot».
Это Ксюша, Ксения Живаго, которая работает с нами в зоне права, и благодаря которой вот появилась идея делать такие монологи. То есть, действительно, я немного волнуюсь, потому что я никогда не делала видео такого типа, и тем более не показывала их на фестивале. Так что, в общем, я надеюсь, что вы не спали тут 10 минут. Мы старались. Вот. Это Александр Софиев, который тоже работает с нами. И собственно, мы занимаемся... такими разговорами с заключенными, поездками в колонии. И на самом деле и Ксюша, и Саша пришли... в разное время к нам с Надей, когда мы уже освободились, и мы просто были как-то очень удивлены и рады, что люди приходят просто вот узнав о нас каким-то образом, сначала просто помогать, а потом работать. Вот такая история. Ксения, Саша, вы се небоите, что допаднете стейне? Že vaše aktivity povedou k tomu, že budete mít problémy se zákonem v Rusku. Ну, на самом деле, мы стараемся, и все, что мы делаем без нарушения какого-либо законодательства, но известно, что если кому-то захочется, то проблемы нам создадут. Так что всегда стоит, наверное, как-то быть начеку, мне кажется. Что это конкретнее? Řekněte, как vypadá то, что конкретно делаете. Что бы могло вести к тому, что někdo вымыслит параграф, который вас достанет до проблемы? Ну, например, мы собираем данные. Вот мы делаем какой-то большой ресерч по всем исправительным учреждениям в России, и вот мы собираем данные. У нас есть в России две статьи в Уголовном кодексе прекрасные. Одна называется «Госизмена», а другая — «Разглашение государственной тайны». Так вот, если разглашение государственной тайны, оно еще хоть как-то ложится, ну, хоть как-то формулируется, и там есть определенные вещи, которые прописаны, чего делать нельзя, и это понятно, то в государственной измене, в общем, ничего толком не объясняется, и под нее, в принципе, может быть подогнано все что угодно. И это случилось совсем недавно. Да, со Светланой Давыдовой, я думаю, Маше я передам потом рассказать про эту историю. Вот. Так что, в принципе, нет, я не думаю, что стоит чего-то сильно бояться. Мы все стараемся делать официально, мы берем информацию из открытых источников, мы не... ничего не выясняем того, что... то, что незаконно было бы выяснять. Мы, в принципе, держимся вот в безопасной зоне сейчас. Máša mě poprosila, abych na pódium pozval Polinu Němirovskou, představitelku organizace Otevřené Rusko. Polino, prosím, pojďte za námi. A Máša... Да, мне кажется, просто про дело Светланы Давыдовой нужно отдельно рассказать. Это был совершенно феноменальный случай, как за вот статью госизмена, санкции по которой до 20 лет, до 25 лет, кажется, лишение свободы посадили в спецтюрьму ФСБ учительницу из какого-то далекого российского региона Светлану Давыдову и хотели дать ей 8 лет тюрьмы. И, в общем... Вот ребята из «Открытой России» как раз занимались ее делом и, в общем, в итоге вытащили ее на свободу. Привет всем, я Полина Немировская, работаю в «Открытой России» Михаила Ходорковского.
У нас там есть правозащитный проект, и мы иногда берем некоторые дела и ведем их публично. В том числе это было дело Стана Давыдова, и у нас работал наш адвокат по нему. А дело заключалось в том, что Светлана Давыдова жила в Смоленске, была обычной женщиной, матерью 7 детей. И однажды она, по-моему, когда ехала в маршрутке, услышала, как по телефону кто-то обсуждал, что из военной части, рядом с которой она живет, солдаты будут уходить в сторону Донецка, ну, в сторону Украины, в сторону Ростова. И потом она увидела, как они действительно уходят, и позвонила в украинское посольство и сообщила об этом, о том, что она услышала что-то по телефону, и что она что-то увидела из своего окна. И за это, собственно, ей начали шить статью, по которой ей грозило до 25 лет лишения свободы, госизмена. Она сидела в спецтюрьме Лефортово, ее увезли из Смоленска, забрали от 7 детей, и, в общем, все это выглядело довольно ужасающе, но, к счастью, мы смогли добиться того, что дело было закрыто. На это ушло, по-моему, где-то несколько месяцев. Нам очень сильно помогли журналисты, которые всю эту историю нашли и раскрутили. И, в общем, это был такой удачный кейс, успешный. Но, тем не менее, в России все равно остается еще очень много людей, которые действительно сидят за госизмену. И вот к нам обращаются люди с такими случаями. Например, в Сочи сидит человек, который уже год сидит в тюрьме ФСБ, не зная, за что он сидит. Потому что то, за что он сидит, это государственная тайна. Он не знает, за что он сидит, не знает, за что сидит его адвокат. Не знает, вся его семья не знает, за что он сидит, но, тем не менее, он сидит в тюрьме уже больше года и грозит ему тоже 25 лет. Я просто к тому, что в России достаточно легко сесть в тюрьму, никогда не узнать, за что, но, тем не менее, это не повод прекращать свою деятельность, потому что по таким же основаниям можно не ходить на улицу, потому что на голову может упасть кирпич. Когда ты делаешь то, что правильно, нужно это делать и не думать о том, что тебя могут за это наказать. Вот. Já bych se rád zeptal znovu k vám, k posluchačům tady v auditoriu, do publika. Má někdo nějakou otázku? Tady vidím, se zvedla první ruka ve čtvrté řadě. Tuším, že každý rok ze čtvrté řady dostáváme nejprovokativnější otázky, takže se asi nemýlím. Že... Dobrý den, já bych se rád zeptal, díky vaší práci, které si velmi vážím, se z vás... jste se nějakým způsobem dostali veřejně, jste vešli veřejnou známost. Já jsem třeba například viděl i trička s motivem Pussy Riot, dokonce jsem viděl v nějakém tetovacím salonu možnosti nechat vytetovat Pussy Riot jako obrázek. A já jsem se chtěl zeptat na to, jakým způsobem reflektujete to, že se z vás vlastně stává nějaký symbol a jestli se můžou ty protestní hnutí bránit tomu, aby se z nich stalo vlastně to, že je vezme ten biznis, ohladí ty protestní věci a pokusí se ty jejich myšlenky prodat jako zboží. OK. Мне кажется, что татуировки это классно. Вот. Я вот очень хочу сделать себе. Не с балаклавой, правда, но вот мне никак смелости не хватает. Футболки, по-моему, тоже окей. Что касается людей, которые делают эти вещи, я не могу сказать как бы ни одного плохого слова, вы простите. Может быть, я не слишком левая или что-то подобное. Мне просто кажется, что те вещи, которые происходят относительно спонтанно, а это происходит действительно спонтанно, потому что как бы, мы никаких подобных вещей не организовываем. Они могут происходить. Я не верю в символы. Možná ta otázka trochu mířila směrem, odkud zaznívá i další kritika, a tedy, že tvrdé ruské pankačky, který dělají nejprovokativnější umělecko-hudební protesty, se potom v Spojených státech setkávají s Madonou, hvězdou popové scény a s vrcholnými americkými představiteli, s představiteli amerického establishmentu. Setkal jsem se s kritikou toho a otázka té kritiky zní, jestli je to pořád ještě punk ve vašem
podání, jestli jste třeba v Americe na těch nejvyšších místech nepokusili o nějaký protest nebo nějak narušit ten styl toho protokolu, který je dopředu naprogramován tak, aby nikdo moc nevybočoval z řady a aby ta politika byla taková, jaká je. To znamená, aby jsme do ní my, obyčejní lidé, nebo vy, pankáči, neměli moc co kecat. Tak jak jste to vnímali, jak jste se cítili a neuvažovali jste o nějakém americkém protestu? Да, мы думали про американский протест, наверное, ровно по этой причине. Единственная песня, которую мы сделали на английском, она, собственно, ровно про американские протесты, сделана вместе с теми людьми, с которыми мы как раз солидарны и которыми мы вдохновлялись, то есть движением Occupy Wall Street. Что касается конъюнктуры, наверное, одним из первых наших публичных действий в Америке было посещение нью-йоркской тюрьмы Rikers Island и ее заключенной, которую мы считали, поскольку она уже освобождена, политической заключенной Сесили Макмиллан. Ее обвиняли в насилии против полицейского, хотя, по сути, во время демонстрации в Нью-Йорке она просто отпихнула локтем полицейского, который весьма импульсивный и также вот, в общем, схватил ее за грудь. Вот. И как бы ее посадили за это в тюрьму. Ее также максимальная санкция подразумевала до 7 лет. Мы сделали общественную кампанию совместно с разными известными и неизвестными разными американскими гражданами, вот, преимущественно из Нью-Йорка, и вскоре, по-моему, в течение полутора месяцев девушку освободили, что, в общем, свидетельствует о том, что вот в штате Нью-Йорк существует диалог власти с обществом. Мне кажется, что я уже говорила здесь, что не стоит воспринимать государство как некие монолиты. Мне кажется, вам тоже было бы не очень приятно, если бы я сейчас обращалась к вам как к вашему президенту. Вы тоже не очень на него похожи. Собственно, и все. Есть тут отазка в другой ряде. Dobrý den, já bych navázala na to, jak jste říkali, že sbíráte informace, tak by mě zajímalo, kolik je momentálně politických vězňů v Rusku, v Ruské federaci. A druhá otázka by mě zajímalo s ohledem na dějiny Ruska, ruských národů a mentalitu ruského národa a národů. Co si myslíte, jestli demokracie jako taková je v Rusku možná a demokracie v tom pojetí, která je sama různorodá a dejme tomu, jako těžko říct, co je demokracie, ale to, jakým způsobem, dejme tomu, se západní civilizace k tomu staví a k čemu Rusko vlastně směřuje v tom, co vy představujete. Что касается политических заключенных, да, мне кажется, стоит назвать те дела, по которым люди, находящиеся в тюрьме или в колонии, точно являются посаженными туда по политическим мотивам. Это все болотное дело 6 мая, по которому было осуждено больше 20 человек, и больше половины которых сейчас находится либо под следствием, либо в местах лишения свободы. Это была демонстрация в канун инаугурации Путина в 2012 году. Люди вышли на площадь и стали протестовать против того, чтобы Путин шел на третий срок. После этого он пошел на третий срок, и возбудили большое уголовное дело, по которому проходило больше 100 человек. Многие были вынуждены эмигрировать после этого. Некоторые оказались в тюрьме, некоторые до сих пор не знают свой статус. И
Разумеется, это дело является политическим. Дело украинского режиссера Олега Сенцова. Также, мне кажется, дело Ивана Асташина. Ну, в общей сложности, я думаю, что... Мы можем говорить о цифре около 40 человек по известным нам делам. Дело заключается в том, что действительно существует не так много каналов, по которым люди могут обращаться. И в том случае, вот если дело становится известным, то мы стараемся о нем говорить. Да, вот про болотное дело я бы, наверное, добавила, что все это происходило с 6 мая 2012 года, и до сих пор продолжается дело, оно до сих пор идет, и появляются новые фигуранты, и все это кажется абсолютно бесконечным, и полицейские спустя все это время почему-то помнят, как они испытали боль от того, что кто-то попал пальцем в запястье или потянул за... дубинку, и вот резинка этой дубинки перетянула запястье. И все это действительно до сих пор вот озвучивается в суде. Точно так же там можно сказать про то, что в течение процесса там, первой волны болотного дела был такой случай, что фигурант проходил по сначала только статье, связанной с массовыми беспорядками, по которой он мог бы быть амнистирован чуть позже, но затем, спустя, внезапно, спустя какое-то время, сотрудник ОМОНа вспомнил, что вот участник демонстрации причинил ему боль, и добавилась новая статья, новое обвинение, и человек уехал в колонию. Вот совсем недавно мы получили прекрасную новость о том, что он выходит по условно-досрочному, и 30 числа... Между прочим, освобождается. Вот. Ну да, стоит наверное, ответить про демократию. Мне кажется, что самое важное для того, чтобы вообще какие-то действия стали происходить быстрее, это информационное освещение событий и независимые медиа. Это та самая вещь, которая может действительно менять мир. Но я не думаю, что у России есть какая-то особенная роль, если мы говорим о демократии. Все достаточно просто. Если власть не будет фальсифицировать выборы и даст оппозиционным кандидатам политическую площадку для высказывания, собственно, эта власть будет сменена. Вот и все. Русскую демократию... přibližoval takovému příkladu z automobilové dopravy, dnes již jednou citovaný Nikita Michalkov. Jestli se nepletu, tak řekl něco ve smyslu, že představ si, že řídíš auto a Rusko musí srovnávat s velkým autem, a to ne s velkým autem, ale zrovna s obrovským nákladákem, a ten nákladák má přívěs a nemá jeden přívěs, ale má tři přívěsy, a teďka si představ, že ty s tím souváš. Tak takhle podle Michalkova Putin řídí Rusko. A tady v sálu sedí ředitel festivalu Kulturus Anton Litvin, který tuším jednou se vyjadřoval k tomuto přirovnání tak, že když teda se tím Ruskem nedá procouvat s těma třema návěsama, takže by se snad mělo i rozpadnout. Já bych se vás chtěl zeptat, pro mě je to extrémní, poměrně extrémní opoziční názor. Já osobně si nedovedu úplně představit, co by se po rozpadu Ruské federace na jednotlivé státy, které by se pak mohly jmenovat jako skoro Doněcká lidová republika, tak jak je to na Ukrajině, kde se znovu zavádí trest smrti, tak já možná na rozdíl od vás, ruských opozičníků, se trochu obávám těch jako gerilově vzniknuvších států a chtěl bych se zeptat vás, jak vy se k tomu stavíte? Jste pro rozpad Ruské federace? Добрый день. Прошу прощения, что я сам подошел. Дело в том, что Филипп ссылается на меня. Меня как раз зовут Антон Литвин. И так получилось, что почему-то Филипп меня решил процитировать. И чем ставит Машу в неловкое положение, потому что это как бы интерпретация, причем такая обобщенная от лица некой российской оппозиции. Не совсем так. Не знаю, откуда Филипп взял эту цитату. Она отчасти, конечно...
не то чтобы передергивает мое мнение, но речь шла о том, что границы в Европе и вообще в мире, на мой взгляд, это архаика. Это там, в лучшем случае середина 20 века, а скорее всего и раньше. Речь шла о том, что ничего страшного в распаде России я не вижу. Речь только может идти о ядерном оружии, которое окажется в этой ситуации не очень понятно под чьим контролем. Если вот Филипп имел в виду это. Да? То есть цепляться за границы и ставить знак равенства между людьми, страной, и границами, которые были образованы или сформированы десятилетия или столетия назад, на мой взгляд, это архаика. Вот, собственно, в чем была моя позиция. И это сейчас, собственно, и в Украине, в Испании и в других странах это подтверждается. В этом нет, на мой взгляд, ничего страшного. Я себе омлувам за несправную цитацию, але mám pocit, že to téma rozpadu Ruska je ve vzduchu, diskutuje se a já bych si dovolil se na to zeptat. Jste pro zachování Ruska nebo pro jeho rozpad výměnou za demokracii? A kdo obměn to předlagaje? Честно говоря, за смену власти. А что будет дальше? Я думаю, мы как-то решим. Розумим тому. Просим о další otázku. Vy vlastně bojujete proti současnému ruskému režimu. Já jsem bych byla ráda, kdybyste vlastně nějak dokázali formulovat, co na něm vidíte jako největší problém? A samá největší problém. Mně кажется, одно из самых, по крайней мере, больших проблем, я вижу цензуру. Вот, то есть это такое довольно клишированное слово, за которым там каждый понимает, в общем, уже довольно устоявшиеся вещи, но я бы хотела сказать о том, как это работает, потому что этот механизм, он очень похож на механизм колонийской цензуры. То есть это так, когда тебя приучают все время действовать с мыслью о том, что за твоими действиями наблюдают. Писать с мыслью о том, что твои записи прочтут, и ты можешь быть за них наказан. И такой способ жизни, он на самом деле очень сильно меняет сознание человека, и в последующем человек уже не допускает, даже перестает допускать мысли о протесте. И вот это довольно страшная штуковина, которая может быть довольно легко распространена через медиа, несложными способами, например, теми способами, которыми пользуется наша власть, заигрыванием с ультрапатриотической риторикой и возвращением нас вот в историческое время 40-х, как бы. Это на самом деле порождает то, что называют сейчас апатией в России, и мне кажется, что это может быть как-то преодолено только через такой большой общественный разговор и через яркие протестные жесты. Вот. А те вещи, которые... Война еще страшная. Я вот смотрела фильм Филиппа, который позавчера был здесь, который снимался в Украине. И я тоже несколько дней была в Луганске, и была там в квартире ополченцев, и
общалась с ними, и, конечно, это... Ну, это довольно странное ощущение, когда человек воспринимает твой образ как вражеский образ, а с тобой общается совершенно по-дружески. Это такая очень шизофреническая конструкция, которая, мне кажется, должна быть гораздо больше исследована, чем сейчас. Вот. Pojďte, ještě máme posledních pár minut. Tam jsem viděla první, úplně vprostřed, první ruku zdviženou. Tam pán úplně uprostřed, prosím. Úplně uprostřed, uprostřed. Tam. Uprostřed kinosálu, uprostřed. Není tady někdo, kdo by třeba měl potřebu se kriticky vyjádřit, aby jsme tady naše hosty, kontroverzní umělce a jenom nechválili. Já se ptám proto, protože jsem dostal před příjezdem naší delegace z Ruska pár takových e-mailů, které se vztahovaly velmi negativně, tak jsem očekával, že i v rámci té diskuze zazní nějaká třeba i kritika. Ale možná v hlavě jsme všichni natolik nakloněni Pussy Riot a zóně práva, že žádnou kritiku ani nechceme vyjadřovat. Tady je potom možná nějaká kritika. Can I go? No. Ano. Yeah. So yeah, you clearly have a lot of foreign support from foreign countries, and I was wondering how you viewed the support from your fellow Russian citizens. How do you view their support towards you? Мне кажется, да, стоит начать с нашего суда и вот сказать о том, что очень важно, в каких условиях проходит поддержка. То есть, если в западных странах ты можешь надевать балаклавы и протестовать, и, в общем, все это будет напоминать такой довольно радужный праздник, то в России людей за то, что они не выходили поддерживать нас, просто били кулаками в лицо. И цена, конечно... здесь, на мой взгляд, несопоставимо и несоизмеримо. Вот. Разумеется, любая поддержка, она всегда как бы и дает некий единственный стимул вот выживать как-то в опасных условиях. Я повторю на русском вопрос моего друга. Что конкретно вы делаете, чтобы помогать вышеупомянутым людям? То есть ваша конкретная деятельность сейчас? Да. Про зону права. Вы спрашиваете сейчас про правозащитную деятельность и хотите, чтобы мы рассказали про свои проекты. Я правильно вас поняла, что просто как-то уточните? Окей. Ну, это, в общем, да, понятно. Так, є тут ще někdo, хто се хоче на něco zeptat? Támhle vidím zvednutou ruku s mikrofonem, tak prosím. Dobrý den. Já se chci zeptat jednak na tu budoucnost, jak to vidějí dopředu, jaký mají plány a chtěl jsem jenom říct takovou svoji reflexi, že opravdu je to úplně propastný rozdíl, když my se můžeme vlastně na tom Zemanovi se nesmějeme tomu, jak je legrační, ale vlastně tomu, že on, který kdysi za komunistů tady nějakým způsobem se snažil, že ho být takovým trošičku svědomým národa, tak nenou nepochopil vůbec ten význam těch Pussy Riot. Je to opravdu tragická změna a je to něco pozoruhodného, jak se ten člověk nebo jak tu reflexi může úplně ztratit. A byl bych rád, aby my jsme ji vlastně nestratili jako národ, jako celek. Trošičku se bojím, že jsme do pomalinku upadáme, takže ta kritika by nebyla do stran teda Pussy Riot, ale spíš do stran naší společnosti, která možná ne teda tady v sále, ale je ukonejšená a
už se spíše usmívá, než aby si uvědomila, že je nějaké svědomí a že někde prostě na světě jsou ještě teda oblasti, kde naprosto stačí si něco jenom myslet jiného a je to, tak jak jste říkali, toho člověka to svazuje, protože ví, že může být zavřený a tak dále, že si úplně zničit život. A myslím, že ten film ten s tím vězněm byl báječný. Který mluvil o těch 10 letech, právě, že jsme cítili, že vlastně je silně poznamenán, že ten jedinečný život v tom světě, v tom kosmu, který máme prostě daný, tak prostě se dá ještě stále na této planetě zničit. A to bychom si měli uvědomit. Tak jenom chci se ptat, jaká je další perspektiva, co budete dělat, zda máte nějaké prostě plány a jakým způsobem se budete dál, řekněme, konstituovat. Tak já nevím, jestli tohle by nebyla spíš, jestli ta odpověď vlastně, jestli Máša může prozrazovat, co bude další akce, co budu dělat. Ale aspoň jo. Obecné formě, že jo? Nemusí to říct úplně konkrétně, ale kterým směrem chtějí jít, že jo? Jestli ve stejným duchu undergroundu, nebo ještě mají nějaký další konstruktivní nebo nekonstruktivní plán. A plány na budoucí? Видео побольше делать мне хочется. Давно не делали. Разных. И также мне очень хотелось бы, чтобы, чтобы мы здесь немного все поняли, что такое обычное словосочетание для западного мира, как права человека, да, это в России не значит ничего обычного, понятного, привычного и доступного. Это скорее такая категория, выведенная в маргинальную плоскость, и вот мы, те, кто этим занимается, это вот такие вот маргиналы в какой-то степени. И хотелось бы, чтобы все это менялось, хотелось бы, чтобы действительно мы в этом поле находили общие ценности и... Вот. Tak tamhle je další otázka připravená, pán se hlásil. Pardon, tady ještě by doplnili dvě slova k tomu. Да, я хотела просто дополнить в двух словах, что все, что Маша сказала, все это мы хотим делать в каких-то, искать новые форматы, искать новые подходы к публике, потому что, в принципе, все эти вещи, такие как нарушение прав человека, нарушение прав заключенных в колониях, в тюрьмах, это все очень сложно представить, сложно заинтересовать этим молодежь и, в принципе, аудиторию. И вот черными буквами на белой бумажке уже не интересно никому, никто это не читает, кроме тех, кто в этом работает. Поэтому видео, интерактивные проекты, презентации, акции, все что угодно, все, что может как-то представлять эту тему в более интересном формате. Ivo Krajíček, Jihlava. Chtěl bych se zeptat, zda Zóna práva a otevřené Rusko, pokud chce efektivně přežívat a působit vedle official government state a la Putin, tak by museli mít asi, nebo tak byste museli mít top právníky, kteří by vám pomáhali vlastně formulovat některé trendy a vlastně výroky a potom také finanční podporu. A jsem se chtěl zeptat, zda máte podporu finanční pouze ze zahraničí, anebo i některý oligarcha, kterému se zajídá Putinův režim, tak i po předchozích zkušenostech, co se dělo, a tak na oligarchy, tak by byl nebo je ochotný podpořit finančně tato nezisková hnutí. Děkuji. Надо сказать, что зона права существует вот не на деньги ни западных, ни российских олигархов. Она существует на то, что, собственно, мне и Надя платят за выступления, лекции. Все деньги, которые, собственно, у нас есть, мы даем на
наши проекты. Вот. Ну а с российскими олигархами я как-то не очень знакома. А, да, вот у Полины более сложная ситуация, мне кажется. Я хотела все-таки ответить на этот вопрос как представитель «Открытой России». По поводу юристов, во-первых, я сама юрист, во-вторых, мы стараемся привлекать самых лучших адвокатов для наших кейсов, потому что, не потому что, а, например, мы не берем адвокатов, которые специализируются на правозащитных делах, потому что большинство этих адвокатов привыкло много лет рассказывать про кровавый режим и опускать руки, и брать со своих клиентов деньги, потому что режим кровавый, вас никто не выпустит, дайте, пожалуйста, 50 тысяч рублей. Мы берем адвокатов, которые работали успешно по уголовным делам с преступными группировками, с террористами и так далее. Это люди, которые действительно понимают, что такое право и как нужно работать в суде, когда ты настоящий юрист, а не красивый борец, который выходит и дает комментарии СМИ постоянно и только этим занимается. А по поводу олигархов, ну, у нас, конечно, «Открытую Россию» в основном продюсирует Михаил Ходорковский, который довольно известный олигарх, но не может вернуться в Россию, потому что Россия его не пускает домой. Но мы постоянно ищем какие-то новые ресурсы, новые возможности привлечь деньги, и мы общаемся с довольно богатыми людьми в России, и то, что мы от них слышим, дает нам поводы думать, что они тоже могут начать поддерживать нашу деятельность материально, потому что действительно очень многие в России, в том числе и из высшего класса, устали жить в постоянном страхе, устали бояться за свою собственность, устали не знать, что будет дальше, и они все хотят нам помогать, просто нужно, чтобы были люди, которым помогать было бы надежно и выгодно. Мы стараемся быть такими людьми. Tamhle je asi poslední otázka, jak vidím. Tak dobrý den. Máš, značit, v načále moderátor сказал, že my, jak немножечко русофобные чехи, немножко плохо думаем о России. Что бы ты смогла сказать хорошего о России? Так вот, мне кажется, что у нас в России есть Достоевский, есть Чехов, есть, например, режиссер Тарковский и многие другие художники. Достоевский, например, сказал, что красота спасет свет. Вот как ты понимаешь эту фразу? Что для тебя красота? Что для тебя вообще такое искусство? И можно ли считать всю вашу деятельность искусством? И сможет ли это повлиять как-то на развитие событий, если это не является красотой? По крайней мере, в моем понимании. Так вот, вопрос такой, немножко обобщенно-критический. Красота спасет мир, не свет. Ну да, спасет. Обязательно. Но это слова, принадлежащие не Достоевскому, слова, принадлежащие персонажу. Роман «Идиот». Отличного романа. Это были мои любимые слова, наверное, где-то класса с 10-го. Я рисовала их вот там на полях тетрадок и мечтала, чтобы когда-нибудь в Москве начали появляться такие граффити. Ну, мне довольно сложно вам ответить, потому что, собственно, для меня практически все, что я вижу, является красивым. Как бы оно ни выглядело с этической точки зрения. Наш суд был просто прекрасным. Мне жаль, что он снимался только с одного ракурса. Вся тюрьма и колонийская жизнь, она тоже была заснята на видеокамеры, но, к сожалению, эти записи мне не принадлежат. Поэтому для меня действительно, это практически повсюду. И я думаю, что, собственно, ни для кого не секрет, и с начала 20 века, и уж тем более с 50-х годов, и французской революции, искусством
собственно, искусство ушло из музея и... И акционизм, разумеется, как направление является искусством. Это понятно довольно-таки. Так, to se domnívám, že je pravda, aspoň z mýho pohledu. Já skutečně ty projevy mínění uměleckého smýšlení ve veřejném prostoru považuji za mnohem důležitější než to, co visí v galeriích a my se na to chodíme století dívat. Je taková fráze Karla Vacha, Louvre je třeba převěsit, ne vše to, co jsme považovali za umění, uměním je, a to, co za něj nepovažujeme, tak by umění mohlo být. Já bych vám chtěl všem poděkovat, chtěl bych vám vyjádřit podporu vašim právním činům a i vašim uměleckým akcím a akcionismu a situacionismu v Rusku. Přeju hodně zdaru a chtěl bych říct, že v Čechách, kde, jak jsem říkal, je ta rusofobie, tak jsem se střetl často s názorem, pojďme se před Ruskem bránit nějakou zdí nebo na ně namířit všechny naše hlavně. A já si myslím, že setkání tohoto typu jsou daleko důležitější, že my Češi bychom měli poznat vás víc Rusů a vy Rusové byste měli mít možnost cestovat do té Evropy, která mnohdy ve vašich médiích je popisována tak, jako je, že se tady dělají konzervy z mladých dívek a tak dále, což jistě není pravda. Ten kulturní dialog je pro mě velmi důležitý a já bych vám chtěl za to, že jste ten dialog přijeli rozvíjet, ještě jednou poděkovat. Děkuju vám moc krát. К вам небольшая просьба. Я хотела бы сейчас как-то записать слова благодарности тем ребятам, которые были с камерами и снимали заключенного, если вы могли бы как-то что-то ему передать, а я бы записала, и мы бы отправили в Москву. Было бы здорово. Спасибо большое.